Ту Леонида Агутина, Раяна Асланбекова, Элина Арсенина, Ярослав Буравченко. Дамы и господа, вы готовы? Да. Да. Господин наставник, вы позволите начать? Конечно. Наш седенький Моцарт готов? Прошу. Цирк Шапито, робко по полям от взглядов хоронится, ломится в дверь наша непрекаянная любовь, раненых зверь, скрип колеса, лужи и грязь дорог. Возничего и с окриком слазь сердцем богача.